серьезно, это неправильно считаю. Тут надо приходить все вместе. Но раз так случилось, не вы этот закон писали, ни я его не писал, ни ну, им решать. Давайте им поможем и для себя же поможем. Следующий вопрос, Николай Алексеевич, хочу затронуть вот такую тему. Что все вот то, что начинается откуда голодовка, вот откуда у начинаются, это действие ваших сотрудников, к сожалению. Да? То есть на места, да, да которые, некомпетентность и прочее-прочее. Прочее. Именно по отсутствию. Я же говорю только сейчас вот за ситуацию, я ж не беру на себя то, что не да, говорю. А Если мы сейчас говорим, Михаил Владимирович нам говорит, вы должны написать заявку, секунду, вы должны написать заявку. Ну, это же сказал человек, да? Я ж внимательно слушаю, еще пока, может, что то отказал, но тут пока работает. Я не так, нигде не прочитал, я должен, поэтому получил вот такое письмо. Я думаю, что письмо счастья его шлют кругом. Вот в я получил. Можно? Доводим до вашего видного, что и поедут до статьи закона про внесение ведбуются две измены. Ну, две измены. Статья 60 право выбора только особы, которые надаются за их выбором или их компенсации. Да, до того и законе. Выборы бывают те, то есть сейчас твердят уже, наша госпожа Сиденик, что вы перебываете на в управления как особа, яка постраждала в Чернобыльской катастрофы первой категории, и как э, инвалид войны. И отримайте пильни и компенсации по до обох законов. То станом на 29.01.15 я получаю из двух законов. Прошу проверить, вот это запишите, пожалуйста, вот это она стверджит. Но с урахованием выше зазначенного. Михаил Владимирович, я прошу вас выслушать, я к вам не кажется не я вас вижу первый раз. Компания за выше зазначено просим вас терминово Держи. до 5.02 э, вид обра... для убрания киль, ну, прийти в кабинет, да? В разе для надания вам відповідної заяви, Управление змушено призупинити, з'ясувати там, до... подождите, на основании чего? Это что за вымогательство? Она требует с меня, и таких же, как я, людей. Она требует задним числом. Закон обратной силы не имеет. Я думаю, Роман Александрович лучше всех нам расскажет, что он обратной силы не имеет. И если это считает, оно праве что она требует, пусть покажет этот механизм. Она обращается к вам. Вы пишете, как передача. Вот ваше письмо 05.02.752. Это начальником управления, это областное письмо, подписанное. Здесь написано, с метою зняття социальной напруги среди постраждалих осіб у нас захисту их прав та на выполнение законодательных правовых акции просим довести необходимую информацию. Вот вы такое распоряжение дали? Да, вот так секундочку, вот так довели и вот тут вот, А Подождите, что? я вам скажу, будь ласка, доступайте да я сюда не приехал, сюда просто так бросился. За головой будет сидеть, а я не буду наглотаться, а теперь вы дальше еще продолжим. Лично про ваше художество. Теперь прошу взять на заметочку, Николай Александрович. Шесть раз с одного и того же привода За рыбами в купе одного и того же документа. Я сглубляюсь непосредственно до Михаила Владимировича. Роман Александрович это может подтвердить, потому что я был на приеме. на базаре, но там консенсуса нет. То есть я дошел до письме. У них в департамент. Да, это письмо находится у них. Номер письма могу зачитать. Письмо. Ну, как... письмо чье? Письмо, подписанное у СПЗН, департаментом СПЗН в адрес. я был вынужден рассказывать Ольге Анатольевне, маленькой фамилии, да, что копия через нас. И потом ставится мокрая печать, что копия верна. Не надо ничего перепечатать. То есть мы говорим о том, что раз так организована работа, то так она на местах выполняется. Раз она на местах так выполняется, то мы получаем то, что людям ничего не объясняют. что Человеку разговаривают. Я, допустим, по... Подождите, давайте... Я, дайте, не закончу. Не надо меня переливать. Я, я у меня есть время, которое выступает. Вы четко вы написали, смотрите, не мать. Вы сейчас я написал, разрешите, я, я вас слышу. За, я скажу. Скажу. Вот это ваша позиция и молитва. Я пожалуйста, если вы хотите, я воспользуюсь вашей строчкой. Что-то вам не нравится, идите в суд. Считаете, что я сказал, здесь неправду назад, а будь ласка, подавайте. Вот я отвечу ваши слова, которые вы подписываете. Все, хватит. Я не хочу это больше слушать. Я обращаюсь к Николаю Алексеевичу. Я уже обращался к вам шесть раз. Я обращался Иван Семеновичу, да, и теперь я пользуюсь случаем по этому вопросу, обращается Николай Свеч <свят> Коваль. В данном случае, насколько я понимаю... Сейчас он должен получить документ? <свят> да, прямо сейчас даю. Ну, чтобы не занимать место, я вам сейчас передам, покажу, что это хорошо. Теперь следующее, что мы... Там было несколько вопросов. Но вот на сегодняшний день, таким образом, вот это все исполнение, вот оно, смотрите, Николай Синович, вот это все. Ну, мне больше нечего делать, честное слово. Ах Ахтырка. Напишите. Загори, говорит, напишите. На основании чего он сейчас требует? Он даже принял дела и должности у боярка, он даже не принял этих протоколов. Мне сейчас нужно заменить удостоверение. Удостоверение заменить невозможно. Потому что нам да, я вот по сути этого, я даю свое предложение, как то закрываю вопрос, чтобы в организациях это дело ведь дальше и по заходу, в том числе и по пенсионному, и по чему то действительно какой-то имел объемное предложение тоже. Не только, что мы требуем и просим, но чтобы еще то предлагаем. А там уже спросили, что завтра встречаться завтра встречаться. Да, Я не могу сказать всех, как все обработают. Я просто свое предложение нашу, что а пока и вот уже Сидеть, да? Ну вот я и написал вот такой запрос. На ее письмо, коль мы не можем, да, как шарик, вот, да, да? вот, вот там просто да, вот телеграммы писал, вот там бандероли носил, ну вот это как тюбиковый. Все с высшим образованием, а разговаривать нормально не может. не отказывался, я впервые это вижу. И я не понимаю, почему я, простой гражданин, да, имею право участвовать в государственном этом перевороте, непонятно для меня, Пальково. Это государство сочло нужным, оно дало, сочло нужным, оно прекратило в связи с невозможностью определенной. Я туда не вмешиваюсь, я ничего не выпрашиваю, не прошу, не требую. Но тогда вы должны механизм. А тут вы от себя что-то говорите, этого подтверждения нету. И вы конечно, у вас нормально слушали без эмоций. Так не будет. Вы выдумываете, вы выдумываете норму права. Нет, и себе говорит, я выполняю закон, тогда объясните вот этим всем людям, там, честно скажите, что ребята...